Вот дом. Новый объект. Ну, для меня он уже не новый. Я его закончил. Вот такую каминопечь сделал. Смотрите, оцените. Это камин резной с такими колоннами. И рисунком. Здесь попозже вырежу какой-нибудь красивый рисунок в кирпиче. Охоту или рыбалку или природу. И вот такая печка. Тоже красивая. Так вот вырезано. С духовкой. Топка. Это духовка. А здесь плита на 2 конфорки. Полочка красивая. Вот так выглядит она с этой стороны. Вот такая красивая каминопечь у меня получилась. Думаю, оцените.